Здравствуйте, уважаемые читатели и зрители Якутского Саха-информационного агентства. Интерес к Арктике с течением времени будет только расти. Будут происходить различные геополитические процессы вокруг этого интереснейшего региона. О том, что происходит в нашем цикле передач «Говорит наука», мы поговорим с доктором социологических наук Василием Охлопковым. Василий Егорович, здравствуйте. Здравствуйте, Николай. Для начала давайте разберемся, какие процессы сейчас происходят вокруг Арктики, какой интерес представляет арктический регион. Арктика – это стратегический резерв планеты в плане минерально-сырьевых ресурсов. Потепление климата обусловило транспортную доступность Северного морского пути, вследствие этого обострилась конкуренция. Вот наша республика дальновидно планы свои сделала. Арктический форум был открыт еще Михаилом Ефимовичем Николаевым и ряд стратегических указов главы. Ну и на уровне страны понятно, что очень многие страны стремятся там через науку, через военное присутствие получить контроль над этим регионом. Ну, например, китайское судно прошло. Ряд стран, например, даже Индия утверждает, что она третий полюс планеты. Ну и так далее. То есть вокруг шельфа идут вопросы. То есть это мировая конкуренция за именно минерально-сырьевые ресурсы. Какие есть опасности, может быть, и наши, как страны, интересы в ней, помимо минералов, помимо других? Пару месяцев назад Соединенные Штаты Америки перебросили на Аляску 150 боевых самолетов. На днях норвежский главнокомандующий заявил о готовности к противостоянию с нашей страной. То есть коллективный Запад – это следующее его поле противостояния с нашей страной – это Арктика. Мы готовим под это материалы, как ученые, технологии, и, соответственно, взаимодействие. Ну вот, вы затронули тему, что ученые уже готовятся к этому противостоянию. Какие у нашего региона, у Якутии есть разработки? Какая работа проводится в этом направлении? В целом, якутская наука была создана для того, чтобы помочь правильно освоить ресурсы Крайнего Севера и Арктики. Промышленное и производственное освоение, и транспортная логистика. Например, Институт горного дела Севера, Институт физико-технических проблем Севера, Институт биологических проблем криолита зоны, гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера. Вкратце, даже названия говорят о том, что все это касалось Крайнего Севера и Арктики для эксплуатации технологий в условиях низких температур. То есть в данный момент у нас, у страны нет технологий для того, чтобы протянуть железную дорогу, так как у нас такие климатические испытания не проводились для условий Арктики. Те, что проводились, они достаточно уже давно устарели. Наука осталась, мы ее сохранили усилиями руководства страны, руководства республики. Хотя освоение было приостановлено в 90-е годы по известным причинам. Сейчас все возвращается на круги своя, но опять же там больше оборонный сектор. Было в соцсетях недавно. Анатолий Аскалонович Семенов освещал испытания грузовой техники для условий Арктики. Да, интерес в первую очередь, наверное, в военном плане. Сейчас Министерство обороны проводит различные испытания различной техники. Какой вклад наша наука в это все вносит? У нас прекрасные материаловеды. Институт проблем нефти и газа, например, они разработали стеклопластиковые конструкции, которые проходят сейчас испытания в качестве опоры и в качестве, например, опоры электроосвещения в том числе. Плюс пластики, которые адаптированы к низким температурам. Учитывается экологический аспект. Коллеги также разработали, например, такие специальные абсорберы нефти, то есть для условий наших исключительно низких температур. В целом у нас идет интеграционный процесс с 8 арктическими федерально-исследовательскими центрами. Я представляю Якутский научный центр. У нас заключено соответствующее соглашение, и мы в этом направлении трудимся. Вы выступаете экспертом на многих площадках, на многих дискуссиях. Может, там стоит гриф «секретно», что-то мы можем рассказать в этом плане? Нет, большинство исследований, они открытые, так как и гражданский сектор нам заказывает. Это тоже общеизвестно. Для условий низких температур у нас и нефтедобывающие организации, и транспортные. Заказы идут со всех сторон.
Ну, а со стороны военных? Ну, тут некие структуры будут созданы, но да, эта тема еще не открытая, так как, ну, вообще, во-первых, предмета разговора нет, во-вторых, ну, да, это соответствующие допуски нужны. Все-таки что-то там происходит. Да. Ага. Ну, скажите, пожалуйста, как эксперт, вот на каком этапе сейчас у нас освоение, да? Вы немножко это упомянули, но в то же время хочется более глубоко понять, вот на каком сейчас мы этапе и что будет дальше, опять же, возрождение того же самого Тикси, куда мы идем? Тут традиционный подход, он перестал работать в силу демографии. Рождаемость у нас, конечно, в последние 20 лет она повысилась, но такой большой страны, как Советский Союз, нет. В Якутии после войны по северным контрактам отработало 4 миллиона человек. Ну, население вам известно. До миллиона, миллион максимум, вот советский период, и сейчас достигли. 4 миллиона человек. Мы столько привлечь не можем. Во-вторых, произошел технологический уже рывок. В странах речь идет о безлюдных освоениях Арктики и Крайнего Севера. Ну, соответственно, есть опыт уже мировой. Например, компания китайская KUKA Robotics, она имеет такую площадку совместно с австрало-британской фирмой Rio Tinto в провинции Пилбара, крупнейший парк там грузовиков, 83, насколько я помню. С 2008 года проект реализуется, он управляется дистанционно с 1500 километров. То есть понятно, что у нас низкие температуры, у них жара, но общее есть, то есть тяжелые условия труда. И, соответственно, есть поезд, который вывозит 23 тысячи тонн руды, а он тоже управляется дистанционно. Такие же технологии предполагается внедрять в Арктике. То есть вести рабочую силу тяжело, во-первых. Во-вторых, вахтовый метод не всем подходит. Плюс будет меньше антропогенного, то есть человеческого влияния на природу. Соответственно, добыча безлюдная, переработка на месте. Вот недавно вышла книга, Герман Греф ее продвигал, от одного из швейцарских экономистов, который говорил о четвертой промышленной революции. То есть раньше было важно, где находится тот или иной технологический центр. Сейчас в связи с ростом технологий, роботизации, можно, соответственно, говорить о том, что этот фактор ушел, чтобы обязательно был интеллектуальный центр и рядом с ним какое-то большое производство. Безлюдные производства, они означают, что там нет людей. Ну, приходят периодически, естественно, наладчики. На данном этапе это люди. На следующем уже это будет робот. Некий робот. Да, такая вот цивилизация роботов, которую выглядит футуристично, но, повторюсь, в Австралии это есть. И, во-вторых, автосборку вы тоже видели, какие вот заводы. Примерно такое будущее ожидает Крайний Север и Арктику, чтобы не вывозить оттуда чисто сырье, а переработку вести на месте. Ну, как игра цивилизация. Да, Альфа Центавра мне вот это вот напомнило. Да, на манер этого. Наука будет этому способствовать. Опять же, для низких температур и прочее. И так уже не стоим на месте. Например, с моей экспертизой, насколько я помню, в Устьянском районе сейчас должна быть построена малая атомная станция. Это мой следующий вопрос был. Да? Ну, тоже поступил запрос от правительства. Я тогда трудился в Арктическом научно-исследовательском центре. То есть перемена работы означает то, что где-то я наладил, помог. Не скажу, что полностью сам. Например, система дополнительного образования в университете. Потом технопарк Якутия тоже у основ постоял. Высшая школа инновационного менеджмента, например, Арктический научно-исследовательский центр. И вот сейчас, отработав около 5 лет в федеральной компании, Всероссийский центр изучения общественного мнения. Наш основной заказчик – это администрация президента, мониторинги ежедневные, в том числе и по точкам зрения населения на различные вопросы. Сейчас вот в Якутском научном центре мы, соответственно, проводим интеграцию внутреннюю, во-первых, а во-вторых, уже вот с теми арктическими федерально-исследовательскими центрами, которые изучают Арктику. Да, вот атомный проект раз, и некоторые были вопросы. Сейчас отрабатываем, например, на тему с мигрантами, как вот не было повторений тех ситуаций, которые произошли трагичные в городе Москве, в Крокус-Сити-Холл. То есть, есть необходимость работы не только силовых органов, но и органов государственной власти. Все это необходимо взаимоувязать уже, предположим, на этапе проектирования здания. Я назвал это алгоритмы. После митинга тоже некие технологические аспекты. Вот в январе пришлось отработать, да,
инициативно, вот, так как я провожу экспертизы и для МВД, и других органов. Нам приходится. Такой вопрос, вот как раз вы упомянули эту тематику, именно в социологическом плане процессы глобализации. Все-таки у нас тогда мертвеет Арктика или как это будет происходить? Нет, на Арктику у нас уже определено 141 опорный пункт, и республика добилась того, чтобы у нас было 13 районов в списке арктических. Нет, там 60% территории страны, они никак не могут быть брошены. Другое дело, что вот подходы необходимо усовершенствовать в плане того, чтобы смотреть не только там, население, да, необходимо сохранить, но и как это осваивать дальше. То есть понятно, что в некоем стазисе там у нас население есть, такое застывшее, да, несколько, оно не прибавляет в количестве и несколько даже уменьшается, динамика отрицательная. Есть необходимость туда, соответственно, привнести Блага цивилизации? О благах цивилизации уже есть соответствующие указы, в том числе и нашего главы. Нет, новые технологические достижения для того, чтобы это было эффективно. Говорить сейчас о бизнесе в Арктике это крайне тяжело ввиду путей сообщения. Героическими усилиями наши предприниматели за несколько тысяч километров, вот эти водители-дальнобойщики, такой, вот, да, 20 век, это все у нас продолжается. Но есть необходимость повышения технологичности. Глава, один из арктических улусов, резко снизил стоимость овощей и фруктов, воспользовавшись главсевморпутем. Понимаете? Вот. Но в комплексе это пока у нас мало кто изучает. То есть вот есть Арктика западная, вот есть Арктика восточная. Ну, да, восток, запад. Соответственно, даже там пароходства были одно время разные. Но теперь это необходимо изучать в комплексе, так как приходится отражать в том числе, как вы и упомянули в беседе, и информационные атаки. Ну, так получается, что вся медийная мощь коллективного Запада, она обрушена сейчас на нашу страну, и определенные проблемы есть. Но вот, если прямо сказать, те же сколько мигрировало в ближние страны, да, вот. Есть проблемы, и нужно, соответственно, населению передать ту историческую память, которая у нас осталась. Неоднократно предпринимаются попытки. Недавно был якутский филиал организован Всероссийского исторического общества. Да. Почему так важно? Потому что у нас есть историческая память, мы должны сохранить вот этот социум, вот это общество. И есть попытки с 90-х годов еще, вот, резона достаточно вспомнить произведение, эту память исказить, чтобы мы почувствовали себя в чем-то виноватым. Это очень такой хороший психологический прием, сделать человека виноватым в чем-то, каяться. Один из айтишников, помню, публично каялся, за что-то винился перед Западом. Да, видимо, там потребовали. Да, вот. И если человек чувствует свою вину, то он, соответственно, легко поддается манипуляциям. И целое поколение выросло под тем, что отрицало наш исторический опыт. Хотя их исторический опыт был очень маленький. Смотрите, вот мы говорим о Западе, да, но в то же время, находясь в Якутии, это Восток. То есть Америка гораздо ближе от нас, от Якутска, нежели от Москвы, да. То есть та же Аляска у нас, она же граничит с Чукоткой, блин. То есть в этом плане какие процессы происходят, что там у нас? Ну, во-первых, Восток-Запад – это разделение такое психологическое, трансцендентальное. То есть, да, два набора правил. Все определяет правила, институты взаимодействия. Были дружественные такие проекты в нулевые, пробить туда тоннели и так далее, но все это остановилось. Потому что если страна ведет самостоятельную политику, то она, соответственно, должна быть готова к тому, что против нее будут определенные акты агрессии. Существующие, как вы упомянули, модели глобализации, в нашей стране, грубо говоря, речь шла о том, что эта страна некая, как враг говорит, страна-бензоколонка. Бензоколонка. То есть, да, мы где-то там внизу, и, соответственно, материальная база наша, она полностью используется другими странами, у них там интеллектуальные центры, и все это было очень удобно. Но произошло то, что вот Швабе назвал четвертой промышленной революцией, вот монополия на интеллект, она распалась. То есть люди работают удаленно, могут создавать, соответственно, работать круглосуточно. Мы, например, на одном из предприятий этим пользовались. Люди живут в разных часовых поясах. Это уже не наша, естественно, была идея. У айтишников взяли. Люди работают в разных часовых поясах, отдают, например, задание, когда завершает нам, мы просыпаемся, отрабатываем, отдаем им, они просыпаются,
что-то Да, переделать и так это далее. отличная схема работы. На самом деле, как информационное агентство примерно работает так же, потому что у нас есть филиалы в центральной части России. И получается, что мы 24 часа в сутки работаем. Это весьма удобно. И вот, например, наука может показать, что вот эта территория наша, потому что там проходит подводный хребет, он примыкает к нашему материку, это и есть продолжение материка. Все. Земля — это невосполняемый ресурс, она не растет сама по себе. Вот, к примеру, так. И у космофизики ряд очень интересных проектов еще советского периода был, но половина из них, они тоже закрыты. Есть открытая часть, есть закрытая. Вот как у нас все имеет двойное назначение. Те же аэропорты. Да, вот отец мой, ну я из авиационной династии, отец мой был начальником аэропорта города Якутска, к примеру. Ну и, соответственно, у него в случае дня X у него получалось уже соответствующее военное звание. Насколько я помню, полковник. Да. То есть мы, крайний север, мы всегда связаны с обороной. И да, сейчас события от нас на Западе происходят, там идет противостояние с коллективным Западом, но следующее поле битвы — это уже Арктика, это уже рядом с нами. Вы уже упомянули близость Аляски, Японии. Да, просто многие забывают, что мы граничим с Америкой, и именно у нас граница в этом регионе. Коллеги-социологи так и называют. Мы ученые фронтира, вот, пограничья. И с Москвы вот ряд у нас инфраструктурных проектов поэтому рассматривается дольше, с учетом того, что мы пограничье. Да, а граница — это что? Ну, это суровое место, она должна быть на замке, и больше действительно там вооружений. В своих исследованиях я сейчас ориентируюсь и на этот сектор больше, так как исследования именно экономики, чисто какие там хозяйства, рыболовецкие и прочее, в Арктике присутствуют, добыча кости и так далее, это уже глубоко вторично. Основа экономики там военные, с их технологиями и прочими, о которых мы тоже мало знаем. Много дискуссий проходит, но общество не совсем понимает. Ну или у нас есть 40-тысячный город промышленный, Талакан. С международным аэропортом говорят больше, чем у нас якутский аэропорт. Тоже вот, мало же кто об этом говорит. Да. И как это влияет на наш социум, тоже нет. Сахамедиа там вряд ли присутствует. Да. Очень интересный тезис про промышленность. Там мне показалось, вот даже как у Герберта было, да, там только какая-то арктическая дюна, да, там какие-то харвестеры ездят, там какие-то хабы такие определенные, где промышленность развивается. Что будет с людьми и как будем развиваться помимо обороны, наверное? Речь ведем о смене технологического уклада в целом. Люди, они будут всегда, мы большое внимание будем уделять их культуре, их традиционным промыслам. Это и сейчас поддерживается. Ну, вот на одной из фотографий, которые я отдал, мы находимся на территории месторождения Таежное с Евразом и с представителями общин коренных малочисленных народов Севера, Бугат, да. Вот, было исследование соответствующее, и мы его успешно провели. К примеру, да, там будет стабилизируется население, там будут блага цивилизации. В стратегическом указе Александра Сергеевича в Якутии именно это и есть. Многофункциональные центры будут построены, медицина улучшена, в том числе и теле. Вот сейчас очень большое значение приобрели вот эти вот коммуникации. Они по-новому структуре. Раньше мы как считали? Социальный статус, профессия, доход, образование. Теперь появился некий виртуальный статус. Помните блогеров? Часть из них, правда, уехала в связи с известными событиями. Блогеры, например. Люди, которые, по идее, не обладают никакими материальными ресурсами. Но, тем не менее, да, медийные персоны влияют на определенное количество аудитории, могут манипулировать их сознанием, в том числе исторической памятью и так далее. Все это имеется. Есть, да. Поэтому вот коммуникационная часть будет развита, на нее, соответственно, нанизываться будет медицина и будет подтягиваться новая транспортная логистика. Речь идет, например, о беспилотных транспортных средствах и возможности их доставки. Посмотрим на это будущее, это очень интересно. Нет, вот социолог, он к этому и призван, понимаете, науковед. То есть все это есть в природе, но скомбинировать вот эти факторы достаточно тяжело. В старых центрах индустриальных это сделать невозможно фактически, потому что там уже сделаны капитальные вложения, которые мы сейчас не можем себе позволить. Заново вот все это преобразовывать не получается. Поэтому нужны вот эти вот... А Арктика еще не освоена. Там эти вот нового типа... Вот каждый
новое, например, месторождение, оно требует у нас сейчас все меньшее количество людей кратно. С 2014 года, правда, там у нас был небольшой откат назад в связи с тем, что пришли санкции. Раньше крупные компании как работали? Можно заказать на Западе что-то привезти очень быстро. Запчасти от Боинга за сутки, например. Так? Вот у нас та же электростанция, которая на горе ГРЭС-2, там стоят турбины фактически от Боинга. Ну, двойного назначения вещи. Естественно, нам ее с далекого Хьюстона обслуживать отказывались. Там на HeadHunter можно прочитать. Идет набор на то, чтобы строить новые станции фактически. Потому что старые турбины мы обслуживать уже не можем. Дефицит электроэнергии из-за этого в городе и происходит при массовом строительстве. Вот. И нужно, соответственно, турбина отечественная. А под нее нужна была инфраструктура, которую мы в 90-е годы потеряли. Ну, нет у нас своего массового производства самолета, вот сейчас только планируем. На лизинге вот этих Боингов сидели. И у науки то же самое. Ряд профильных институтов НИИ, которые были, у нас же несколько ветвей науки, вот, они очень многие сошли со сцены, к сожалению. И вот сейчас приходится из-за того, что Запад там схлопнулся, для нас через третьи страны вести несколько месяцев, ну, не совсем хорошо, ну, не вариант, как говорится. Поэтому, да, в науку сейчас будет вкладываться очень много с тем, чтобы мы помогли вот это импортозамещение сделать. Ну, невозможно уже стало ориентироваться на то, что с Запада нас дадут. Ненадежные они стали, понимаете. Раньше были нормальные партнеры. Потом кое-что в наших действиях, на мой взгляд, логичных, им совершенно не понравилось, и они решили ввести санкционный режим. Если санкционный режим, то нужно делать что-то свое. То, что, возможно, превосходит Запад. И возвращать, возможно, часть тех команд, которые ушли. Там в Samsung целые отделы были составлены из советских специалистов. Израиль, почему высокотехнологичная держава? Так наши иммигранты, у них сейчас проблемы с инженерами, потому что наши иммигранты уже уходят на пенсию. 80-х годов, 90-х годов, они уходят на пенсию, а вот сидели они на достижениях большой страны советской. И наука тоже, фундаментальная наука у нас была. Вот за Лангасида через 35 лет человек получил премию Нобелевскую, Жорис Алферов. Помните? Было такое. Ну, сотовая связь, она основана на его научных достижениях. То есть, ну, не скажу, что весь, но определенная часть технологий, она была основана на открытиях наших ученых. Вот РАН, вот, рановских ученых. То есть у нас несколько ветвей науки, ну, в том числе и в регионе. Есть, естественно, наши соседи, уважаемая Академия наук Республики Саха-Якутия. Она в свое время выполняла центр некой объединяющий. Но сейчас вот мы объединились в Федеральный исследовательский центр. 7 институтов, вот они вошли в состав ФИЦа, и вот есть такая рановская структура Российской академии наук. То есть для низких температур вот это мы. Вот. Есть ряд независимых институтов, например, Институт мерзлотоведения. Они, например, брали субподряд на то, что на шельфе добывает нефть, в том числе и в море Лаптевых. Очень хороший такой институт, прикладной. Вот. И Институт геологии алмазов и благородных металлов Валерий Юрьевич Фердовский возглавляет. Ну, один из моих бывших коллег по университету, министр бывший, да, он да, тоже отдельно. Есть ряд отраслевых институтов, например, НИИ туберкулеза, вот, проектный институт и так далее. Вот эти все структуры, они в данный момент трудятся на то, чтобы мы осваивали Арктику и крайний север правильно. Ну, речь сейчас идет уже, руководство республики в том числе ставит, мой бывший коллега, начальник Анатолий Аскалонович Семенов, о втором Урале. То есть в годы войны, вы помните, для того, чтобы сохранить оборонный потенциал, от части, которая подвергалась ударам, была оккупирована, перенесли промышленность на Урал. Ну и научный центр позже там организовали в Новосибирске, с тем, чтобы был альтернативный центр уже в Сибири. Мы вот входим в сибирское отделение РАН, хотя в Дальневосточном федеральном округе трудимся. Вот. И тут то же самое. Высокий интеллектуальный потенциал, возможность привлечь любые рабочие силы со стороны, у нас могут здесь создать в перспективе некий такой хороший не только транспортно-логистический узел для освоения Крайнего Севера и Арктики, но Якутск с древних времен, вы знаете. Да, вот освоение Дальнего Востока от нас шло. Да, от нас. Сейчас вот 400-летие празднуется освоение Дальнего Востока. Якутск это некий такой будет
центр высоких технологий. Не как Тайвань, но близко к этому. Очень интересно. И все-таки в сторону больше оборонных технологий. Они двойные. Вот сейчас вот беспилотные аппараты массово производятся, потом, соответственно, их подвергнут конверсии, когда будет перерыв между военными действиями. Там на Западе закончат, переключаться будут в эту сторону. В этот период вот эти вот транспортно-логистические системы, они перейдут с учетом уже военного опыта на беспилотные. В эту сторону эксперименты проводятся, как вы знаете, да. Ну, то есть, получается, Якутия – это такой интеллектуальный новый центр. Да, вот технопарк мы создавали в 2012 году. Первоначально у некоторых, естественно, вызывало юмор, но тем не менее, да, он лидер на Дальнем Востоке, Якутии по инновациям. После нас уже открываются структуры, но они не столь тесно интегрированы с региональным тем же правительством. Александр Сергеевич, еще будучи мэром, хорошо поддерживал технопарк. Да, Егор Афанасьевич Борисов, соответственно, его основал. И сейчас, соответственно, тоже, да, ТОР Якутия, крупнейший, один из крупнейших на Дальнем Востоке, он ряд компаний в себя включает, и в том числе раньше Кангалас назывался, теперь Якутия. Тоже коллеги проектировали, я выполнял другую работу, к нему прямого отношения имею. Вот Межуровский кампус тоже в проектный офис ввели. Вот то, что на радиополе у нас создается здесь, на проспекте Михаила Николаева. Да, вот там тоже будет хороший такой центр для студентов с тем, чтобы и ученых, с тем, чтобы они там делали вещи, которые имеют высокий технологический задел, и высокую сложность. Да. И в дальнейшем у нас, соответственно, будет сырья-то много, вся таблица Менделеева. И вот если удастся логистику наладить, у нас большая часть месторождений недоступна из-за того, что нет логистики. И вы, наверное, знаете, что речного порта у нас была построена в первую очередь. Да. То есть в советский период предполагалось, что мост и транспортное плечо на неделю хотели сократить. С Верховья Флены, чтобы по железной дороге сюда доставляли, и на крайний север шли груза, суда и так далее. Поэтому, по-разному можно относиться к жизни, к науке, но факт в том, что есть общие тенденции, общецивилизационные, которые нас вынуждают именно идти в этом направлении. Безлюдное освоение Арктики, соответственно, и второй Урал. Очень интересная беседа, спасибо большое. Очень хочется пожить подольше, чтобы посмотреть, как будет развиваться наша республика. Жизнь отмерена каждому разная. Думаю, и нашего дела всегда будут продолжать. Мы тоже стоим как кто-то сказал, на плечах гигантов. Да. Благодарю. Спасибо.